еще бизон увидели. Эта кошка, она такая прикольная. Эти косточка, я хочу ее погладить. С кисточкой на Это голове. все, кто тут водится. Написано, не подходите к бизонам, табличка. То есть они где-то тут есть. Но Чё он мы там? не видели. Папа? Там дерево с ногами, смотри, там дерево с 4 ногами, видишь? Мгм. Там бизоны, Лиза. Да вон они там. Где бизон? Ну вот, смотри. Смотри. В общем, их видно в телескоп. Вот телескоп стоит. Настоящий. И бизоны? Да, настоящий бизон. Да. Вон он там. Ну-ка, Лиза, помолчи, сейчас видео сниму. Да, это бизон. Тихо. А тут бизончики живут. Остановись, Саша, дай посмотри. Ты что, помолчать, ты не можешь, когда Смотри, вот видишь. Листья присёкнуты. Приехали. Какой огромный. А ты их ветер крутит, да? Ну, ты их ветер крутит, да?